Про жизнь на Бельгийском море и важного. То есть мы до переезда сюда опасались, что здесь будет очень много ветра, дождей, сыро, холодно, зимой особенно. Все оказалось совершенно не так. Как видите, например, сейчас почти штиль, нет ветра, нет дождя. И так почти каждый день. Плюс от моря идет теплый ветер, который просто вот ощущаешь. Даже если в городе где-то там километров 10-20 отсюда холод и зубы стучат, то здесь тепло на берегу и приятно, можно гулять. То есть мы гуляем практически каждый день, не мешают ни дожди, ни ветра, ни холод. Переезжайте все на море жить, все, счастливо.